Друзья, относительно недавно на российском рынке появился новый бренд. Это, точнее, знаете как, он существует уже давно на западной части европейского континента, но у нас относительно недавно. Это компания Defro, это польский производитель полупремиальных каминных топок и отопительных устройств. Данная модель выглядит довольно интересно, выполнен корпус овальной формы. Самое интересное, стекло гнутое, здоровенный, опять же, обзор. При этом есть шелкография. Из интересного, у нее на самом деле топочная камера футирована керамическим материалом. Есть все необходимые регулировки для управления печи. Она находится справа, она скрыта от глаз. Одна регулировка отвечает за подачу воздуха и как на чистое стекло, так на вторичный ложек, так и на горение.